We'll mm -hmm. Приветствую вас, уважаемые телезрители. Мы продолжаем наш телемарафон, посвященный 11-летию телеканала ТАК-ТВ. И уже сейчас у нас в студии Виктория Викторовна Веселовская, продюсер телеканала ТАК-ТВ. Здравствуйте, Виктория Здравствуйте, Викторовна. Здравствуйте, растюша Ну, вы, наверное, тот человек, который об истории телеканала знает не понаслышке, как никто. И, наверное, нашим телезрителям все-таки интересно узнать, с чего же все начиналось 11 лет назад. Начиналось все с получения документов лицензии в Национальном совете по вопросам телевидения и радиовещания. Это был, это было немножечко раньше, чем 11 лет назад. Это был август 2005 года, когда мы подали документы, когда у нас возникла концепция телевизионного академического канала. И эта концепция была поддержана членами Национального совета по вопросам телевидения и радиовещания, потому что, во-первых, уникальная концепция, единственный, вообще впервые высшее учебное заведение в Украине подало, вот так смело поступило и подало документы на лицензирование эфирного телевидения. Во-вторых, это был первый телеканал в Николаеве, Николаевской области, который э, решил, что он будет делать 24 часа эфира. Поскольку все остальные телеканалы в Николаеве делали от 18, это самое максимальное количество часов, до 6, это было минимальное количество часов, которые делали в Николаеве эфирного телевидения. Поэтому, э, вот, наверное, такая смелость, такая инновация и э, такой уникальный проект э, как раз дал возможность поддержать вот, э, именно э, концепцию телеканала Тактивик как первого эфирного учебного телеканала на территории Николаевской области и вообще на территории Украины. И опять-таки, насколько мы знаем, таких подобных проектов на территории бывших, бывшего СССР до сих пор на сегодняшний день нет. Ну и, конечно же, уже выход в эфир непосредственно 6 марта 2006 года. Это был знаменательный день в истории и города Николаева, и в истории Украины, потому что мы все-таки смогли это сделать. Мы смогли запустить 24 часа эфира, причем делать это не командой профессиональных продюсеров, редакторов, корреспондентов и так далее и тому подобное. то есть а командой, которая состояла как из профессиональных журналистов, профессиональных менеджеров и продюсеров, так и команда, которая состояла из студентов колледжа прессы и телевидения и в этом была уникальность нашего проекта и в этим наверное он был интересен в том числе и для наших телезрителей. Кстати, мы сейчас живем во времена стереотипов, и, наверное, может кто-то подумать, если телеканал готовит к эфиру студенты, продукты да, для него, то это какой-то несерьезный телеканал. Преследует ли так ТВ эти 11 лет подобные стереотипы, и что вы можете сказать тем людям, которые не верят, что это может быть серьезная журналистика? Ну, наверное, в нас не верили больше наши коллеги-журналисты, потому что они говорили. Как студентам? Эфирный телеканал. Вы что, с ума сошли? Что они там могут сделать? Это будет ужас. То есть в их представлении это была практически катастрофа вообще всему украинскому телевидению. Поэтому на первых этапах, наверное, даже они, в принципе, достаточно несерьезно относились к нашим студентам, которые ездили как полноправные съемочные группы на различные мероприятия, освещали различные события. И мы, в свою очередь, поскольку мы все-таки преследовали цель подготовить практических журналистов, телевизионщиков и дать им максимально практическую базу, мы даже первые два года, телезрители, которые нас смотрят с 2006 года, помнят, что в правом верхнем углу у нас была буквочка «У», то есть учебный телеканал, потому что мы понимали, что, конечно же, дать такой серьезный продукт в руки студентов, это, конечно же, риск. Это, ну, это естественно. Потому что студенты все-таки учатся. У нас и взрослые люди учатся тоже на своих каких-то ошибках, на своих достижениях, поэтому для того, чтобы все-таки как-то более лояльно, более мягче и коллеги относились к нашим студентам, чтобы они не чувствовали серьезной конкуренции в их лице, и наши телезрители относились как-то, ну, более лояльно с пониманием, что это, ну, фактически дети, да, хоть и взрослые, но все равно дети, что они еще учатся, что и что если будут какие-то, ну, недочеты, чтобы они как-то ну, относились к этому как к учебному продукту, но хотя мы стартовали как учебный продукт, мы действительно за 11 лет показали существенный прогресс и в творческом развитии телеканала, и в техническом развитии телеканала, и очень большое количество уникальных проектов запускал именно телеканал так -ТВ». Наверное, потому что... Студенты не боятся экспериментировать, руководство телеканала ТАК-ТВ тоже не боится экспериментировать. И вот именно благодаря таким экспериментам, ну, конечно, первое, что появилось, это ежедневные новости потому что в 2006 году, в принципе, никто не делал ежедневные новости. Второе ⁇ это 24 часа эфира, уникальный ну, опыт для Николаева Николаевской области. И самое интересное, что нам, ну, в принципе, никто не мог помочь в этом вопросе, потому что ну, нет, не было в Николаеве никакого телеканала, который вещал бы 24 часа. Кроме того, это запуск первого на территории Николаевской области телевизионного ток-шоу ⁇ Телевизионный пресс-клуб с Глебом Головченко ⁇ который мы запустили в 2009 году это создание уникальной возможности выхода в прямой эфир из нашей студии, которая не находится на территории телецентра, потому что ну, только те телеканалы, которые находились на территории телецентра, имели возможность выхода в прямой эфир. Мы смогли осуществить все необходимые технические решения для того, чтобы выходить из собственной студии, которая находится удаленно от телецентра. Мы первые перешли на цифровое вещание. Опять же, никто нам в Николаеве, Николаевской области не мог помочь в этом вопросе, ни консультационно. Поэтому, скорее, даже мы потом рассказывали коллегам, каким образом мы переходили на цифровой формат. Поэтому вот такое, с одной стороны, это учебный телеканал для студентов, с другой стороны, наверное, это даже учебный телеканал для старших коллег, никто из них, конечно же, в этом не признается, вот. но все-таки ну, мы видим тенденции, мы смотрим, что есть такие продукты, с которыми стартовали мы, а в дальнейшем стартовали наши старшие коллеги с другими названиями, немножечко модернизировали, немножечко переделывали, но все равно мы-то знаем, где все начиналось. Поэтому это, конечно же, приятно, и главное, что это полезно для наших телезрителей. Но я открою маленький секрет нашим телезрителям. Может, они не догадываются, что быть продюсером учебного телеканала намного сложнее, чем быть продюсером стандартного телеканала. Почему? Потому что весь груз ответственности и организации ложится э, как раз на ваши плечи. Ну, я очень рада, что действительно за 11 лет нам попадались очень ответственные студенты, поэтому ну, грех на них жаловаться, я думаю. А что касается груза ответственности, ну да, это ответственность. Да, я понимаю, что на каждом этапе мы должны наших студентов подстраховывать, что-то объяснять, где-то помогать. Но в любом случае, ну это всегда командная игра. Здесь, если извините за выражение, кто-то накосячил, <laughs> то страдают все. И поэтому, конечно же, и студенты, и преподаватели, и сотрудники телеканала всегда стараются друг друга поддерживать. Поэтому, наверное, в этом и успех нашего телеканала. Вы сами говорили, что это риск был открывать, создавать, начинать такой телеканал. Не пожалели за 11 лет, что все-таки рискнули, что все-таки присоединились к начинаниям Глеба Александровича, к его идее и вот реализовали все Ну нет, конечно. Наверное, если бы жалела, не работала бы столько и в колледже прессы, и телевидения так много лет, и не работала бы так много лет в проекте телеканала так тв Это очень интересный, очень инновационный проект. Мы гордимся нашими выпускниками, потому что когда и в Украине и за границей я рассказываю о телеканале, о том, что наши выпускники имеют там на момент получения диплома по 200, по 300 телевизионных сюжетов, которые вышли в эфир, что у них там сотни часов прямого эфира из студии и из центра города Николаева, о том, что они умеют писать, монтировать и снимать, и все это могут делать самостоятельно. То есть у людей такие такой, ну, шок и восторг. Потому что, ну, это проект действительно уникален и для Украины, и для других стран. И, ну, то есть, таким нельзя жалеть о том, что ты работаешь в таком проекте. Сейчас будет провокационный вопрос. Почему? Потому что мы рассказываем, как все хорошо. А были какие-то курьезные, смешные случаи, о которых можете сейчас вспомнить? и поделиться с нашими телезрителями? А, ну, на самом деле, наверное, каждый день работы телеканала так ТВ сопровождается какими-то курьезными, интересными моментами. Ну, всех запомню. Ну, вот я даже такого какого-то конкретного ну, момента даже не вспомню, потому что это действительно такая какая-то ежедневная работа. самые курьезные случаи, наверное, наши телезрители знают. Все самое курьезное они обычно видят в прямом эфире. Этим и хорош прямой Да, кто-то кашлянул, кто-то чихнул, кто-то перепутал чье-то имя, кто-то запнулся, кто-то просто рассмеялся, потому что э, наши режиссеры сказали ведущей в ухо что-то смешное, она не смогла сдержаться. Поэтому э, мы, в свою очередь, то, что остается за кадром, мы тоже стараемся показывать нашим телезрителям, для того, чтобы э, это была ну, не только вот там серьезная картинка, да, которую мы показываем, уже готовый продукт, но и чтобы они знали, э, чем живут э, наши журналисты, наша продюсерская группа за пределами телеканала, за пределами экранов, эфиров. Э, потому что, наверное, вот как раз из этого в том числе и состоит настоящая жизнь телеканала. Что хочется сегодня сказать команде телевизионного академического канала Глебу Александровичу в этот день? Возможно, есть какие-то пожелания, которые я не предоставила вам возможность сказать. В этот день хочется пожелать и команде телеканала ТАК-ТВ, и команде колледжа прессы и телевидения Глеба Александровича Головченко не останавливаться на достигнутом. Идти вперед, дерзать, реализовывать новые, самые смелые проекты, которые потом у нас будут перенимать наши старшие коллеги, как Николаевских телеканалов, так и национальных. Я думаю, что вот быть примером в каких-то технологических инновациях, быть примером все-таки то, что репутационным каким-то каким -то примером, быть примером соблюдения стандартов, профессиональных стандартов журналистики, соблюдения журналистской этики, быть примером того, как за, извините за тавтологию, как быть настоящим журналистом. Не использовать джинсу, не, опять-таки, ну, скажем так, лексика не ложится под хозяев, под политиков, которые диктуют средства массовой коммуникации, какие-то свои требования. Быть независимыми, быть объективными, вот, наверное, это как раз то, каким есть телеканал «Так ТВ» в течение этих 11 лет, и я уверена, что именно таким он будет и в течение последующих лет, потому что это то, чему мы учим наших студентов с первого дня обучения в колледже прессы и телевидения, и это то, с чем они заканчивают колледж, потому что быть объективными и непредвзятыми – это, ну, наверное, уже часть их мышления, часть их мировоззрения, часть их понимания жизни и работы журналиста. Спасибо вам большое, что сегодня пришли в студию. Спасибо большое, что поделились с нами э, своими, сотру, своим сотрудничеством, своими эмоциями, своей такой маленькой частичкой, частичкой жизни с, с телеканалом Так ТВ. Спасибо вам большое спасибо и все приятные большая, Настя. слова тоже. Взаимно, спасибо. А вам хочу сказать, уважаемые телезрители, что буквально через несколько минут мы снова с вами увидимся в эфире телеканала Так ТВ.